Сегодня встала, побачите, дуже гарні краевыды, горы, вот эти реки, даже пошагала, через камни побегала там, с нашими а, компаниями музыкантов. И достаточно много эмоций получила просто потому, что ехала и рассматривала ваши краевыды в окно. Это единственное, вот что я что я увидела на сегодняшний день. Завтра я очень надеюсь, похожу по городу, посмотрю э, разные улочки. Ну, я очень люблю Ужгород. У меня тут и друг есть очень давний. И вообще, я приезжаю, просто здесь отдыхаю. Э, ну, группа не достаточно часто, тоже здесь выступала. И есть что вспомнить раз в год точно бывает, но э, за, за последнее время в Ужгороде э, мы не были где-то год, да. У меня в горы сразу же вот сейчас воспоминания: в лыжные курорты и вот эти невероятные реки, кони, э, повозка. Это вот, я помню, когда-то отдыхала да, зимой и у меня было море впечатления, потому что я так надышалась воздуха, что в обморок падала каждый вечер, ложилась, отогревалась, а потом снова с утра вставала и ехала в горы.